Ситуация следующая. Начали немножко вылазить из той ситуации, в которую попали. К сожалению, в тяжелые между предприятиями отношения, скажем так, между нами и Приватбанком, внутренние некоторые проблемы возникают. В пятницу сегодня начали выплачивать заработную плату, мы вначале закрываем ей свои налоги, и с завтрашнего дня начинаем выплату зарплаты за ноябрь месяц. Закрыли 4 миллионный остаток, последний платеж по кредиту Приватбанка, который предприятие брало два года за счет этого кредита крутились, выплачивали заработную плату. но в декабрь последний месяц выплаты по кредиту закрыли его сейчас. Хорошо, все-таки поясните потребителям ваших услуг, которые без разрешения без ведомственной комиссии, безведомственной комиссии, которая давала разрешение на дозволы, без положения про работу этой Международной комиссии, которая работает при исполкоме, они сами отключились от ваших услуг. Вот на сегодняшний день, насколько мне известно, там какие-то непонятные возникают движения, связанные с тем, что одним вы идете навстречу, другим не идете навстречу. Значит, давайте как-то мы приземлим эту ситуацию. Вот сидят здесь присутствующие, так я понимаю, она член исполкома, она занималась как инициатор этого движения, навстречу теплосетям. Какие мы движения навстречу потребителям, те, которые мы отключили, да, вот они, мы делаем сейчас, Александр Ильич. Ваши предложения, пожалуйста. Фактически, Предложение может быть два. Либо урегулировать эти вопросы на законодательном уровне через решение Кабинета министров. Но они не принимают решение кабинета. Ну, они могут поддержать проект обрешения, которое подготовило предприятие. Второе приземленное решение. Какое? Второе приземленное решение. У нас были приняты решения в ноябре месяце, буквально полтора месяца назад, на исполкоме по узаконению и по порядку там, списания долгов и всего остального по самоотключенцам, по 37 человекам. У них вопросы. Часть людей вроде как вот так относятся к теплосети, а к другим относятся вот так, как-то непонятно, понимаете? Они усматривают упорядоченные ставки для да, определенных отключенцев. вы понимаете, что я говорю? Да знаешь, что я, что я Часть людей, которые незаконно отключились разными способами, более-менее скажем это так... Это слова зап... разными способами, это слова ключевые. Но тем не менее они вписываются в действующее законодательство. Есть, есть люди, которые имеют на руках до сих пор выданное решение по отключению их не? пятым, четвертым годом, шестым годом. Не знаете, непонятно, как вот для юристов, уже, когда разрешение получается на одну квартиру, потом это разрешение продается на другую квартиру. Мне вообще непонятно. Там разбалансировки нету, и получается там нет разбалансировки. А кто это сказал, что там нет Вот это мне непонятно все. Понимаете? Но а тем не менее, я а на не... Вы навстречу этим людям идете или не идете? Идем, если они не выходят грубо за рамки правового пункта. Слово грубо, Да. И решение, в принципе, есть, можно решить эти вопросы, но эти вопросы должны решаться не по 37 людям, а по всем там 97 или 98 человек. Список у нас есть. Его решить можно. Вы И когда готовились те решения на исполком, у нас были предложения к тем решениям, но опять же. Не согласовывались решения ни с предприятием, ни приглашались. Ну, даже решение исполкома должно готовить предприятие, которым это занимается. Решение на сполком выносились. Значит, когда вы мне говорили, что Испортизе. это решение исполкома обжаловать, то вы лукавили, я скажу вежливо, вы лукавили, потому что это решение вы не смогли обжаловать. Вы подали сначала в башню, вы решили схитрить, не заплатить деньги. Потом вы решили подать в окружной Днепропетровский суд. Там тоже решили не заплатить деньги. Окружной отборил вас суда. И сейчас ни в одном суде ухвалы определения суда в открытии производства нет. Правда, Александр? Правда? В пятницу деньги были заплачены. Александр ухвалы про открытие не мая? Ну у меня нет. на руках на текущий момент нет. О, хорошо. Но термины оскаржения не прошли? Термины оскаржения не прошли. Но вы выполняете решение в вы законодательном В те части, в у нас присутствовала Александр ну так не пойдет. Надо как-то решать, потому что получается... Сейчас когда я начну копать те случаи, когда выдавались разрешения незаконно, когда вы подписывали соответствующие документы по непонятным причинам, и там все нормально. Понимаете, вот, вот что людей это бесит. Вот это вот раздражать. Кем можно, тому нельзя. Там можно, там нельзя. Вы же знаете, что я в этих схемах вообще не участвовал, никаких не пределов. Люди, которые участвовали, они меня слышат сейчас. И я их склоняю к тому, чтобы они решили вопрос мирным путем по другим людям, которые не участвовали в схемах. Все, закончили. Я разрешаю, вот, что же, не Александр, выдаю. Ну, когда ко мне приходит не знаю, человек, какие то макаром получили, разрешение. У, и... у вас по тем, у остальных да, нет проблемы, по ним у вас <coughs> есть проблема. Ну, часть людей решает вопросы, а эти вообще не хотят. Ну, решают вопросы, ключевые если